Всем привет! Это Арчушка. Мы его уже привезли домой. Ну, сегодня второй, третий день где-то, не знаю. Вот, и играем сейчас с ним. Здесь лежит такое полотенчико. То есть я ему кидаю фломастер, и он его грызет сейчас. Кинула. И он обычно бежит за ним и приносит, ложит на эту тряпочку. Хотя... место стоит вот его. Вот так вот. Ой, ты мой сладкий. Вот так вот на тряпочку на эту ложит. Малыш мой маленький. Сладкий. Вот так вот. У него сейчас срежутся зубки. Поэтому он все грызет именно какую-нибудь пластмассовую такую или дерево. Задними зубками именно. Потому что передних у него нет. Но есть только, которые самые впереди, а по бокам нет. Мы еще пойдем гулять. Тоже вам засниму, как мы там ходим. Мы сейчас дрессируемся. Но только я ему лакомство даю. Такие вот печеньки. Он их очень любит. То есть сейчас буду показывать. Арчи, иди ко мне. Иди ко мне, Арчи. Молодец. Арчи, сидеть. Молодец. Хоп. Умница моя. Арчи. Заря моя. Арчи, дай лапу. Моя умница. Дай пять. Дай пять. Молодец, умница. Арчик. Арчи. Хоп. По чуть-чуть даю. Вот так вот, моя умница. Арчи, лежать. Умница, моя умница. Хоп. Вот так. Вот такая вот у меня умница. Молодец, Арчусь, молодец. Молодец. Сидеть. Молодец. Дай лапу. Дай лапу. Умница, умница. Дай пять. Пять дай, Арчусь. Арчусь, дай пять. Умница, моя зайка. Лежать, Арчи. Лежать. Лежать, Арчусь. Арчусь. Умница, зайка моя. Такой вот у нас красавчик сидит тут, зайчик. Вот такой вот. Вот такой вот. Малыш. Малыш. Сидишь так, солнышко ты моя маленькая. Погуляли, но я не стала снимать. Сейчас Артюська уже пришел, спит. Только что его разбудила. Начну тогда снимать, как гуляем вечерком. Такой малыш спит. Устал. Нагулялся. Ну, ладно, ладно. Моя сардель. Значит, мы сейчас дрессируемся, учим командочку место. Да, Арчи? Арчи, ко мне. Молодец. Хоп. Молодец. Арчусенька, место. Место, Арчи, место. Моя умница, хорошо. Хорошо. Хоп. Вот у нас уже все получается. Ну вот, ну, может быть... я как-нибудь сниму видео о наших дрессировочках, если кому-нибудь будет интересно. Все, мы вышли погулять. И на этом моменте мы хотим с вами попрощаться. Все, пока, до скорой встречи.